Чем чаще мы наблюдаем, как мы обесцениваем себя и обесцениваем других, тем меньше мы перестаем это делать. Ну, опять же, практика открытого диалога. Через принятие себя первопричины всего. Это наша личная практика. Вот, вспоминать про цели. И в какой-то момент, опять же, настраивать вот этот контур обратной связи, что, ну, нечестно относительно к цели себя обесценивать. Я хочу много денег, я себя обесцениваю, это нечестно. Вот все, вы нарушаете правила открытого диалога. А правила и принципы открытого диалога — это то, как нас задумала матушка природа. Вот, то есть вы против природы прете вот в эти моменты.